Всем, ребята, привет! Вы на канале Дальнобой за 40. Это новое кино. Грузимся здесь же, в Питере. На Софийке я выгружался на овощебазе. Здесь же будет и погрузки, первая точка. И еще одна в Пушкино. Или в Пушкине. Пушкино. Здесь, по-моему, в Питере. Или Пушкин. Короче, где-то Пушкино, где-то Пушкино. Но вот я буду в питерском Пушкине грузиться. Вторая точка. И третья где-то, получается, что, на севере Питера. 3 точки погрузки у меня. А едем в Кемерово, как вы уже могли узнать из названия ролика. Вот. По дороге у нас Челябинск. Инспекционный. Блин, быстро время пролетело, да? Один рейс и уже инспекционный. Ну, в смысле, один там закончился, один сюда. Такие дела. Что вам еще сказать? Да, в общем, все, ждем представителя. На пандус я уже встал. Ждем представителя и грузимся. Вот видите, как они заполечивают. Пирамидкой. Снизу на поддоне шире, потом идет уже. Так устойчивее намного. Пацаны шарят, как надо делать. Блять, как люди ездят вот тут без навигатора, а? Да тут попутаешь нахер. Вот на этом каде голова закружится. Я вот сейчас выезжаю с Пушкина. Там, короче, такой город, везде знаки. Прямо 327 километров. И, короче, по Витебскому назад возвращался сюда. И на каде, на этих развязках выхожу уже на Московское, в Шушарах здесь. Капец, я уже минут 10 по бабочкам по этим тут катаюсь, чтобы все уже выехал. Блин. Местные-то, конечно, наверное, запоминают. Сколько тут развязок, это просто капец. Так, Toyota Corolla, подожди, дядя Ваня выезжает. Все. Загрузились. 20 тонн. С небольшим крючочком. Сейчас. Вот здесь надо направо уходить, если надо в Пушкин. Вот здесь надо уходить. Говорю, как они ездят, уже сам запомнил. Вот здесь надо направо. Правда, под знак 8 тонн, но больше никак. Вон туда. Вот. А мы сейчас на Московском шоссе остановимся тут на выезде. Где-то не надо не проскочить и купить шаверму. Настоящую питерскую. Я в прошлый раз брал. Хорошо дяденька делает. Сейчас заеду, еще возьму. И все. И едем до ядреной стоянки, до Ядрова. Ядрова или Ядрова, да? 600 метров. Как она называется? С головы вылетела. Автостоп, что ли? Короче, едем туда.
господа, доброго вечерочка. Так, что, поедем? Поехали. Ну, уже сейчас буксовать-то не надо. Все уже везде подтаяло. Ну, хотя на льду стоял, но он весь такой в грязи лед. Заезжал в Казань, в Альфаскан помыться. Блин, вот видите, да? Вообще никого Через нету. 200 метров поверните налево, а затем поверните направо. Галя, успокойся. Один вот остался. Ну, вернее, один и стоял. Коллега. Ну, я так подозреваю, что это местный кто-то. И просто машину оставил. Потому что движений не видно. Вообще никого нету. Ребята, вы что, грязные, что ли, ездите? Ну, это, конечно, была шутка. Блин, первый раз тут так. Обычно приезжаю, столько парней в душ. Один раз приезжал, 4 душа были заняты. Ждать пришлось. А сегодня вообще никого. А, вот какая-то машинка подошла, по-моему. А нет, это прицеп. Ну, два прицепа так и стояли. Вообще никого. Хорошо. Зашел. Ну как хорошо. То с коллегами пообщаешься. А так зашел. А, не, это десятик вот его не было. Заехал. Зашел, тишина. Ну, на ремонте. На ремонте парни там, видимо, находятся, потому что в номерах живут двое. Двоих видел точно. Так что так. Сегодня день какой-то такой нерабочий, ни хера. А затем через 200 метров поверните направо. Галя, да я знаю, куда мне повертать. Что ты как здрасте. День, говорю, нерабочий. Воскресенье, наверное, потому что, да? Давай буксовать не будем. И это... Что-то с утра вроде ехал, пока с Антоном встретился. Оказалось, что всего, блядь, 200 километров проехал. Нихера, буксую. Сколько на улице? 0. Сокской гавани вот я сегодня вышел. И вот всего лишь я тут. Ну, это сколько? 400, наверное. А думал, в Сергеевском ночевать буду. Ну так. До Челнов все равно ехать. В Челнах надо заправиться. Не подрасчитал. Заправка будет ТНП. Ну ладно, уже морозов-то нету. Надеюсь, нигде не прихватит соляру. Заправимся, хер с ним, татаркой. Ну и все, и в Челнах где-то, наверное, может в автостолице там или где-нибудь чуть подальше. Ну, посмотрим, не буду загадывать. Ночевать станем. Такие дела, ребятки. Ладненько, поехали. Такой тут вот камень желаний. Сейчас желание загадаем, чтобы после Кемерово поехать на Хакасию, да? Все, господа, повернул я колеса, развернул. Левая, говорит, подъеденная неравномерно. Ну, отбалансировалась. 2 груза он там прицепил. Надо было их пораньше развернуть. Я не знаю, на каком пробеге они ставились. Появилась, парни, вибрация на разгоне, на торможении двигателем. Вот решил залезть, посмотреть у механиков. А тут вот такая хуйня. Всем привет, парни. Доброго денечка, доброго утра, приятного аппетита. Короче, нахожусь в Челябинске. Заехал на инспекционный.
Но я сюда и рвался, потому что мне надо было на яму. Я еще когда в Улан-Удэ был, проезжал там, ну, мимо стенки какой-то или чего-то, разгонялся, в нагрузку газу дал и услышал писк. Ну, кто слышал, как пищит крестовина, его ни с чем не перепутать. Я владелец многих НИФ, у меня было много НИФ, поэтому я этот звук знаю очень хорошо. Вот. Поехал, ну, я все-таки надеялся, что это, пускай это будет не крестовина. Ну и, короче, пошел я в эту сторону и думаю, надо на инспекционном заезжать, смотреть, что это такое, что такое. В Питере я выгрузился, наверное, или даже перед Питером еще. Я, короче, где-то на стоянке, не помню уже, расцепился. Ну как расцепился? Замок отстегнул, так выехал маленько из-под рефа. То, что реф вообще не дает там залезть между машиной и прицепом. Из-под рефа выехал, короче, башку туда засунул. Ну, вижу, что там ни хера ты сверху не увидишь. Там ресивера висят, короче. Думаю, ладно, надо на яму. Ну и, короче, уже перед Питером я услышал, что в нагрузку пошла такая мелкая вибрация. Ну, думаю, это 100% крестовина. Как бабки не ходи. Назад, короче, сейчас вот заехал на инспекционный. Сразу пока там Федя механик, пока там бумажки пошел писать, я, короче, в яму нырнул за кардан. Ну, крестовине конец. И вот пошел, написал заявку на ремонт. Крестовина есть на складе, короче, привезут к 5 часам. Ну, мне, короче, еще сейчас время 12:30. Минут через 30-40 только еще я на мойку заеду, очередь моя. Ну, а там уже до 5 уже немножко и останется, подожду. Главное, чтобы место было, ну, вроде этот старшой сказал, что... Я говорю, сегодня сделаете? Он говорит, да, сделаю. Ну, наверное, какого-нибудь там самосвала выгонят, да, загонят. Там крестовину поменять, господи. Тем более здесь я посмотрел, она на 2 полуушах крепится. Короче, 2 стаканчика только прессуются, а 2 крепятся как на ушах. Ну, что-то такое, я точно не разбирался там конкретно. Но на вид так. И вот. Такие дела. Крестовинка развалилась. 327 у нас пробегу. Крестовина развалилась. Ну, обычно крестовина из-за чего рассыпается? Там манжеты уплотнительные стоят от самой крестовины к стаканчикам. Ну, чтобы вода туда не попадала, да? Манжетка лопается. И это... Ну, там достаточно чуть-чуть, да, влаги попасть. И все. Начинает все это потом ржаветь там. Стираются, иголочки сами стираются, становятся меньше. Потом их поворачивает, начинает раздалбливать. Тем более здесь 500 кобыл. Вот так. Так что им на ремонте. Какое-то новшество. Куратор взял номер машины, ну я ему сказал там, да, что на ремонт. Он взял номер машины, в Каргаране пришло изменение по заявке. Появился пункт техническое обслуживание. Ну, появилась это, короче, точка дополнительная, вот это СТО Челябинская. И появился внизу кнопочка начато обслуживание. Ее, короче, нажимаешь, как вот это вот на выгрузке, там на загрузке. Ее нажимаешь, появляется снова кнопочка техобслуживание закончено. Короче, когда отремонтируюсь, нажму, что отремонтировался. Вот такие дела, господа. Так что, Челябинск, привет. Стоим на ремонте. Все, заехал я на ремонт. Опять парни челябинские меня ремонтируют. Сейчас крестовину поменяют и алга.
Как и обещали, 5:30 меня загнали. День я отстоял, но ничего не сделаешь. Ждали крестовину. Земля. Остатки роликов. Шакман покрашен трехслойным перламутром, блядь. Так, все, господа. Крестовинку мне заменили. Инспекционный я прошел. Путевку я получил. Машину я помыл. Крестовину, короче, выпрессовать не могли, стаканчик раздавили. Пришлось остатки, короче, газом вырезали. Потом остатки выбили. Потом ждали, пока остынет кардан. Ну, вот это было долго, что пока кардан остыл. Запрессовали, собрали быстро. Таотница шла, ну, крестовина с таотницей. Нашприцевали ее сразу полную. Сяделку помазали. Ну и все, зацепился. И вперед с песенкой, с какой-нибудь. Надо сейчас. Так, время у нас получается 17:20 минут 6. Надо Будковского. Макушку надо проскочить. Свернуть туда уже на Бердюшку. Где-нибудь в Будковском, наверное, ночевать стану. Ну, не знаю, посмотрю по времени, посмотрю по настрою. В общем, все. Ребятам челябинским спасибо. Молодцы. Второй раз они меня ремонтируют. Ну, ребята молодцы. Здесь как-то проще, чем вот, так скажем, у официалов. Крестовина не пошла, там что-то стакан этот развалился, да и хер на него. На улице вытащили, газом сдули ее нахер. Выбили эти остатки и все. Ну, по-серьезному пацаны делают. Они так, блядь, как в белых перчатках со стоматологическими молотками, блядь, полдня б сейчас выбивали бы эти стаканчики, остатки. Я сам машины ремонтировал, поэтому я знаю, что где нужно взять кувалду и уебать. Главное, чтобы этого не видел клиент. Не, ну если такой клиент, как я, то ничего страшного. Я их наоборот похвалил, говорю, правильно, пацаны, газ, говорю, есть, правильно, срежьте ее нахер, да и все. А есть такие клиенты, которые этого не понимают, и нахождение возле их машины кувалды у них вызывает мелкий ступор такой. Все, господа, Челябинску еще раз спасибо, челябинцам всем еще раз привет, а я поехал. Ну, господа, те, кто подписан на Телеграм, уже давно узнали, что у меня пришел кирдык к крестовине, что я ремонтировался. Поэтому не забывайте, проходите по ссылочке под этим видео, подписываемся в мой телеграм-канал. Доброго утра всем, парни! Ночевал сегодня в каком-то месте, ну, возле Частоозерья. Там из 3 абонентов вообще никакой связи нету. По Будковском занято было, Казаркино занято. Короче, доехал до Судова, встал. Тут свободно было, потому что интернета нет никакого. Че включился? Сейчас комментарии там смотрю к прошлому ролику про расчет зарплаты. Там
Регион 31, по-моему, парнишка написал, что типа 4,80 таких ставок давно нет. Это ставки для газелистов. И ну, что единственный плюс это Scania на автомате. Ну, братан, тут я с тобой не соглашусь. Во-первых, не 4,80, а посмотри внимательно ролик, да. По итогу ставка за километр всегда больше 6 рублей. Ну, опять же, с учетом того, что ты по первому классу закрылся, да. А как я уже говорил, по первому классу, ну, вообще не трудно сейчас закрываться. Это надо, я не знаю, каким безответственным быть, чтобы работать там по второму, а тем более по третьему. Даже по второму все равно ставка 6 рублей будет. Поэтому не 4,80. Я же объяснял, откуда вот там что берется. 4,80 плюс как минимум 0,95. Это уже, да, 5,75 там получается, ну, да. Ну и плюс у тебя по-любому есть ТТНки и все остальное прочее. Поэтому не цепляйтесь к словам, не выдергивайте из контекста, вот как некоторые любят выдернуть из контекста. Я же все объяснил, все показал. Вот, это про... Просто, ну, вы же понимаете, все же не глупые люди, да? Есть, например, там, ну, какая-то компания, да, которая тупо платит 6,50, там, грубо говоря, да? Я знаю, например, такие компании, которые там, ну, через полгода работы начинают платить тебе 6,50 в круговую. Неважно, сколько там у тебя ТТНки, не ТТНки, там, да, вот это вот все. Просто платят 6,50. Отъездил ты сколько, тебе по 6,50 заплатили. Согласен, это хорошо. Но мы работаем не в той компании. Мы работаем в компании, в которой вот... ну, скажем так, от многих факторов зависит, да, твоя ставка. Но это опять же есть свои плюсы там, и свои плюсы есть тут, и минусы тоже. Потому что, если там, вот, например, в компании по 6,50 по той платят, да, если ты месяц на коротышах отъездил, как вот у меня у одного друга получилось тут вот в этом месяце, 22 сегодня число, у него пробегу там 7300 что ли 7600, он весь месяц на коротышах, то естественно ты ни хера не получишь. А у нас в Делка ты более-менее получишь из-за того, что у тебя от этих коротышей много ТТНок и много контролей погрузок, выгрузок вот этих вот. Поэтому вот так. Опять я про зарплату. Ну, что, если есть о чем поговорить, да, почему бы не поговорить? Бердюшку проехал. Встал сегодня, проснулся уже почти в 10. Ну, я там сплю еще по Москве. Надо уже перестраиваться на сибирское время. Что-то дядьки в полях копают там, бурят, копают. Что они там делают? Бурильщики. Все, еду сейчас до уют парка водичкой подзатариться. А там, наверное, и пообедаю уже. Вернее, не уже, а... Ну да, это будет уже вечер. И все, и погнали дальше. Охота сегодня до Барабинска дойти. Ну, посмотрим. Времени предостаточно. Поэтому поехали.
Короче, парни, пиздец, вот такой трэш творится. Но я камеру не успел включить. Даже не подумал. Дует сбоку с полей снег. Ну и местами на дороге гололедец. О, хуярит. Насрать ему. Давай, езжай. Короче, местами гололед. То есть ты едешь нормально, и херак тебе лед, да? А в одном месте вот сейчас прям снег на асфальте. Короче, в правой стороне, в обочине. Ну, сначала еду, ман в ножницах. Операция ножницы стоит. Ну, рядом прям с асфальтом в обочинку съехал. Блядь, чуть дальше подъезжаю. Автовоз, ну, ушел, наверное, метров 30 от дороги. Рядом его же догнал, короче, ну, сзади стоит 10-тонник. Как они так оба уехали, я что-то хер его знает. Как будто он за ним по следам туда поехал. И чуть в стороне, метрах в 20, на боку лежит 5-тонник. Ну, короче, блин, вот так вот. Вроде бы все хорошо, да? Погода нормальная. Ну, ветерок так дует весь день. Вероятно, мобильная засада. Ограничение 70. А сейчас вот 600 метров. на улице -1. И вот этот ветерок такую злую шутку их сыграл. Так что, блин, я, кстати, второй раз такую вот ерунду попадаю. Вот сейчас по весне, что ветер дует с полей и вечером образуется гололед. Причем лед такой, ну, вы знаете какой, да? Очень-очень скользкий. Камер нет. Он просто как стекло. Ну, потому что температура такая, да, -1. Так что едем аккуратненько. 35 километров осталось до стояночки. Барабинский. На посту буду ночевать. А там... Вероятно, мобильная засада. Ограничение 70. 600 метров. Частенько там ночую. Из дому, когда еду, я как раз где-то до Судова доезжаю. Ну и сегодня как раз сюда же попадаю. Хотел на мече встать. Ну, блин, рано еще. Я там что-то часов 8, наверное, был. Поехал до Судова. А здесь еще час укрался часовым поясом. Блин, вот видите, да, что творится? Камер нет. Сейчас посмотрю на регистраторе, если есть этот видос, то я его оттуда вытяну. Вероятно, Ну вот мобильная впереди засада. опять что-то. Ограничение 70. Можно уже 600 притормаживать, потому что, скорее всего, там гололед. Ну да, тоже. Джин, операция ножницы. Вон, видите, прям снег лежит. Блять, дорога очень коварная, поэтому надо ехать тихо-тихо. Я полтинник еду, короче. Ну, где вижу, что сухо, там до 70 разгонюсь, но всегда на стреме, чтоб, если вижу, что где-то что-то замаячило там сыро, я сразу по сухому оттормаживаюсь. Тише едешь, меньше должен. Проезжаю сейчас стоянку с левой стороны. Ну, от меня слева, да. Ну, она точно по дорожке, потому что ребята наши делковские стоят на рефах. Отъезжаю от нее 4 километра примерно. И тут какое-то место, фонари, короче, горят. И на обоих обочинах, ну, ночуют ребята.
блин, как ни раньше не обращал внимания почему-то. Я часто обратил внимание. Прям куча машин стоит, штук 20 с правой стороны, штук 20 с левой стороны. Стоит наш коллега. Делка. Блин, братан, ну 4 километра до стоянки. Встать спокойно на стоянке, на площадке, туалет и все остальное прочее. Нет, надо стать на обочине. Блин, братан, ну ты че вообще? Ну 4 километра там буквально. Ну может 5. Нахер стоять всю ночь вот в этой болтанке, когда фуры мимо проходят, тебя там болтает как этого. Да и вообще. Ну ладно, когда нет стоянок, да, ну тут я говорю, вот она рядом стоянка. С его стороны не знаю, как это работает. Машкова, ребята. Пойдем в баньку сходим. Вероятно, мобильная засада. А то завтра выгружаться, потом загружаться. Сколько это будет длиться, хрен его знает. Камер нет. Так, давайте, пацаны, я заскочу. А потом вы поедете. А он там сейчас со скамеечкой рядышком встанет. Ух ты, блядь. Мини-биплы не боятся перемен. Маршрут перестроен. Лезем. Развернитесь, а затем поверните направо. Как-то сильно плотненько там. Да нет, нормально, влезем. Всем привет, господа. Ну что, я выгрузился. Вчера вечером приехал, документы отдал. С вечера сразу на ворота поставили. Ну, не открывая, ничего, сказали, ночуй. Утром в 8 подошли. Все сфотографировали, там поснимали, термограмму давай, у меня нету, спрашивайте у логистов. Короче, такие дела. Но выгрузили все. Теперь жду документы. Сейчас пока примут там, пока термограмму отправят логисты. Не знаю, как это быстро будет. Ну а тем временем на место прибыли, груз доставили. На этом это кино заканчивается. Всем удачи и всем пока.